Подборка для любителей природных и исторических загадок, а также для тех, кто просто ценит красивое и необычное место. Добро пожаловать в 16 уголков планеты, заставляющих задуматься об иррациональности мира, почувствовать себя исследователем и получить дозу адреналина. Остров Пасхи, Чили. Этот небольшой клочок земли в Тихом океане, площадь 163,6 километра, население около 6000 человек, известен во всем мире благодаря таинственным каменным истуканам Майи. Почти 900 статуй стоят по периметру острова, словно часовые. Кто их сделал? Как перемещали многотонные глыбы? Какую функцию выполняли статуи? Европейцы не одно десятилетие ломали головы над этими вопросами. И хотя считается, что Тур Хейердал разгадал загадку, местные жители все равно верят, что в Майи заключена сакральная сила предков клана Хоту-Матуа. Акигахара, Япония. Это густой лес у подножия Фудзи на острове Хансю. Место зловещее. Каменистая почва, корни деревьев оплетают скалистые обломки, стоит оглушающая тишина, не работают компасы. И хотя всем этим явлениям ученые, вроде бы, нашли объяснение, японцы верят, что в лесу живут призраки души немощных стариков, которых в голодные времена оставляли там умирать. Поэтому днем Акигахара – популярное место отдыха, а ночью – пристанище самоубийц. Об этом месте написаны книги и песни, сняты фильмы, в том числе документальные. Рейстрик Плая, США. В Калифорнийском национальном парке Долина Смерти есть высохшее озеро, которое было бы заурядным, если бы не феномен, над которым ученые много лет ломают голову. По его глинистому дну движутся 30-килограммовые камни. Медленно, но без помощи живых существ. Глыбы оставляют за собой длинные неглубокие борозды. При этом траектория их движения абсолютно произвольна. Что толкает камни? Озвучивались разные версии. Специфика магнитного поля, ветер, сейсмическая активность. Ни одна из догадок не получила достаточного научного обоснования. Плато Рарайма, Бразилия, Венесуэла, Гайана. Рарайма – это гора на границе 3 стран. Но ее вершина не острый пик, а роскошная, укутанная дымкой облаков плато площадью 34 километра, с уникальными растениями и живописными водопадами. Именно так Артур Конан Дойл представлял себе затерянный мир. По поверьям индейцев, Рарайма – окаменевший ствол дерева, породившего все овощи и фрукты на планете. Еще индейцы верили, что там живут боги, поэтому до прихода европейцев на вершину никто не поднимался. Современные путешественники рассказывают, что на Рарайме людей охватывает просто священный восторг. Долина кувшинов, Лаос. У подножия Аннамского хребта разбросаны гигантские горшки, до 3 метров в высоту и весом до 6 тонн. Археологи предполагают, что кувшинам порядка 2000 лет, но никак не могут понять, как предки современных жителей Лаоса использовали их. Лаосские легенды гласят, что это утварь великанов, живших в долине. Еще говорят, что кувшины приказал сделать король Кхунг-Чинг, чтобы приготовить много рисового вина и отпраздновать победу над врагами. У историков свои версии. В горшки могли собирать дождевую воду или хранить в них продукты. А может, это были погребальные урны. Бермудский треугольник. В Атлантическом океане, в треугольнике между Флоридой, Бермудскими островами и Пуэрто-Рико, есть аномальная зона, где за последние 100 лет испарилось более 100 морских и воздушных судов. Самый известный случай произошел в 1945 году. 5 бомбардировщиков Avenger взлетели с базы ВМС США и исчезли. Отправившиеся на их поиски самолеты также бесследно пропали. Скептики говорят, что всему виной отмели, циклоны и штормы. Но многие склонны верить в более мистические версии. Например, в похищение инопланетянами или жителями Атлантиды. Шилинь, Китай. В провинции Юньнань на территории в 350 километров раскинулся каменный лес. Древние скалы, пещеры, водопады и озера создают атмосферу сказочного мира. По легенде, один юноша решил спасти народ от засухи и построить плотину.
Волшебник дал ему хлыст и жезл, чтобы рассекать и перемещать каменные глыбы. Но инструменты имели магическую силу лишь до рассвета. Юноша не закончил работу, и огромные монолиты так и остались разбросанными по долине. Ученые же считают, что 200 миллионов лет назад на месте каменного леса было море. Оно высохло, а поражающие величием и красотой скалы остались. Башня Гластонбери, Великобритания. В английском графстве Сомерсет есть 145-метровый холм, увенчанный башней средневековой церкви Михаила. По легенде, там находился вход в Авалон, потусторонний мир, где рождались святые люди, сказочные существа и маги, где действуют особые законы времени и пространства. На этом холме были похоронены король Артур и его жена Гвиневра. В 1191 году монахи Гластонберийского аббатства якобы нашли саркофаги с их останками. Это не единственная легенда о холме святого Михаила и короле Артуре. Возможно, это просто мифы, но посетители достопримечательности утверждают, что у холма мощнейшая энергетика. Китовая аллея, Россия. На Чукотском острове Итыгран находится древнее эскимосское святилище. В промерзший берег вкопаны огромные кости и черепа китов. Аллея открыта в 1977 году, но ее загадки до сих пор не разгаданы. Есть предположение, что в XIV веке это место использовали китобои для ритуальных встреч. Судя по множеству мясных ям, сходки сопровождались пиршествами, а отверстия в верхушках китовых столбов говорят о том, что, возможно, китобои устраивали еще и игры, подвешивая призы на кости. Но в фольклоре нет сведений о предназначении аллеи. Зато есть легенда о прошедшей там битве летающих шаманов. Гейзерфлай, США. Трудно поверить, но этот фонтан, словно сошедший со страниц книги писателя-фантаста, находится не на Юпитере, не на Марсе, а на Земле, в штате Невада. Летающий гейзер извергает струи горячей воды на высоту до 15 метров, образуя вокруг себя мини-вулкан из минеральных отложений. Ученые утверждают, что примерно так выглядела поверхность нашей планеты миллионы лет назад. Гейзер расположен на территории частного ранчо, и, чтобы полюбоваться им, нужно разрешение хозяина. Но туристов это не останавливает. Люди верят, что, если умыться водой из гейзера, жизнь станет яркой и счастливой. Ришат, Мавритания. На западе Сахары находится око Земли. Эти огромные, начертанные неведомой силой круги и правда напоминают глаз. Структура Ришат – древнейшее геологическое образование, возраст одного из колец которого порядка 600 миллионов лет. Око прекрасно видно из космоса, на орбите используют его как ориентир. Существуют разные версии о природе этого формирования. Например, что это воронка от падения метеорита или место высадки инопланетян. Но наиболее научными являются гипотезы, предполагающие, что это жерло потухшего вулкана или результат эрозии на поднятии участка земной коры. Линия Наски, Перу. Плато Наска, словно холст, исчерчено гигантскими узорами. Колибри, обезьяна, паук, цветы, ящерица, геометрические фигуры, всего в долине около 30 аккуратных, выполненных в одной манере рисунков. Геоглифы на плато Наска обнаружили почти столетие назад, но ученые до сих пор спорят, кто, как и когда их создал. Одни считают, что это древняя оросительная система, другие, что это святые тропы инков, третьи утверждают, что это самый древний на Земле учебник астрономии. Есть и совсем мистическая версия, будто линия – это послание пришельцев. Теорий много, но ни одна не подтверждена научно. Подгорецкий замок, Украина. Дворец XVII века в селе Подгорце Львовской области был бы обычной исторической достопримечательностью, отлично сохранившийся яркий образчик архитектуры Возрождения, место, где снимали Д'Артаньяна и трех мушкетеров, если бы не замеченные там аномалии. По легенде, один из владельцев замка, Вацлав Живузский, страшно ревновал свою прекрасную жену Мурикю. Настолько, что замуровал ее в стенах дворца. Смотрители Подгорецкого замка утверждают,
что не раз видели призрак белой госпожи и постоянно слышат стук каблучков по мраморному полу. Башня дьявола, США. Башня дьявола, или Devil's Tower, это столбчатая гора в штате Вайоминг. Она напоминает башню, собранную из отдельных колонн. Сложно поверить, что это творение природы, а не рук человека. Коренное население относилось к башне с благоговейным ужасом, ведь наверху много раз наблюдались странные световые явления. Сложилась легенда, будто на вершине сидит дьявол и бьет в барабан, вызывая гром. Из-за плохой репутации гору обходят стороной альпинисты. Зато она фигурирует в фильме Стивена Спилберга «Близкие контакты третьей степени», именно там происходит встреча с пришельцами. Острова Гайола, Италия. В Неаполитанском заливе, у берегов Кампании, есть два небольших острова дивной красоты. Между собой их связывает мостик. Один из них необитаем, на другом построена вилла. Но в ней никто не живет, место считается проклятым. Все его владельцы, а также некоторые члены их семей умирали при странных обстоятельствах, разорялись, попадали в тюрьмы и психиатрические лечебницы. Из-за дурной репутации у островов нет хозяина, вилла заброшена. Лишь изредка на Гайолу заглядывают смелые туристы, фотографы и журналисты. Замок Бран, Румыния. В живописном местечке Бран стоит величественный замок XIV века. По легенде, здесь часто ночевал граф Влад Трицепиш Дракула. Этот человек стал прообразом самого знаменитого в попкультуре вампира. Прозвищем Дракула графа наградили за его невероятную жестокость. Он убивал невинных ради забавы, принимал ванны из крови, мог посадить человека на кол и трапезничать в присутствии трупа. Народ ненавидел его и боялся. Замок Бран в настоящее время действующий музей. Считается, что, хотя Влад III и не жил там постоянно, место пропитано его негативной аурой. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного. А также ставьте лайки и пишите комментарии, что думаете насчет этой истории.